Бля, я помню, малой был возле гейзера дом. И я шел там. И баба, блядь, обезличка курила там. Голая, блядь, прикинь. Я такая смотрю, мне. Я голый по дому хожу и иногда, когда у себя. Такое ощущение, будто бы кто-то там вот, блядь. Смотрит. Да, да, да. Не ощущение, а я видел в окне какую силуэт. А у меня заебись, а у меня же просто, у меня ничего не видно. Дрочку, блядь, ну, голый. По идее, если бы... Одна стройка, о, одну котельную видно. Не, это же офигенно по-армянам. Потому что можно всякую дичь ехать. Я помню, бабу голову смотрел. У этого бинокль был. Она не нарочила там? Нет, она ходила, там что-то трус, стринги были стоит. Я с нахуй.